Аллергический кашель у ребенка. Симптомы. Аллергический кашель у ребенка. Симптомы. Кашель при аллергии у ребенка встречается не так редко, как кажется. Это защитная реакция организма на попадание аллергенов в дыхательные пути. Раздражитель проникает в слизистую оболочку, это вызывает возбуждение иммунной системы. Лейкоциты стремятся к месту поражения, возникает воспаление, как следствие, сухой лающий кашель. Малыш на руках у мамы — причина аллергического кашля. Аллергический сухой кашель у ребенка проявляется резко. Малыш начинает часто кашлять, задыхаться. Приступы длительные, усиливаются при продолжении действия аллергенов. Такие состояния проявляются по следующим причинам: шерсть домашних животных, пыльца растений в весенний период, лак для волос, пыль. Отстрой материалов, реакция на запах краски, раздражение табачным дымом, пищевые продукты, напитки, домашняя пыль. У детей до года организм только начинает приспосабливаться к окружающей среде, потому аллергии у них встречаются гораздо чаще, чем у взрослых людей. Чем старше становится малыш, тем ниже вероятность сохранения нинеподобной реакции. У многих людей это является возрастной особенностью. Особенности аллергического кашля. Аллергический кашель у ребенка, симптомы которого должен знать каждый родитель, часто сопровождается осложнениями. Если не знать, на что у крохи такая реакция, и продолжать контакт с аллергеном, риски возрастают. Такой кашель имеет отличительные особенности от мокрого или обычного вирусного сухого. К ним относятся: аллергия сопровождается лающим или сухим типом кашля, температура тела сохраняется на нормальном уровне, характер. Симптомы приступообразные, чаще всего кашель проявляется ночью, во время сна, проблема затяжная, может длиться от 10 до 30 дней. Чтобы понять, какое необходимо назначить лечение, изучают все признаки, обращаются к врачу и проходят обследование. Обычно кашель при аллергии самостоятельно проходит, если полностью исключить контакт с аллергеном. Однако невозможно удалить все растения на улице, чтобы они не воздействовали на грудничка. Для облегчения симптома назначают специализированные антигистамины и препараты. Важно: если младенец начинает задыхаться, вызывают скорую медицинскую помощь. Мальчик пьет сироп из ложки. Методы диагностики. Самый быстрый метод диагностики проводят в домашних условиях. Врач осматривает малыша, меряет ему температуру и делает предварительное заключение. При необходимости назначает анализы. Определение аллергического кашля проходит по следующим исследованиям: перкуссионное прослушивание легких ребенка, осмотр слизистых оболочек полости рта, измерение температуры тела, общий анализ крови, исследование на аллергены в крови, снимок при подозрении на схожие заболевания. В общем анализе крови будет замечено увеличение лейкоцитов, а именно эозинофилов и базофилов. Они отвечают за аллергические реакции организма. Аллергологические пробы проводят для уточнения конкретного раздражителя при предположении нескольких вариантов. Дополнительные симптомы. Определить аллергический кашель сложнее при наличии дополнительных симптомов. Они схожи с признаками ОРВИ. Дифференцировать болезни поможет общий анализ крови. Его нужно делать натощак, это даст более точный результат. Сопутствующие симптомы: слезотечение, покраснение глаз, обильный насморк, отхождение мокроты в большом количестве, резкое повышение температуры тела до 390 с крапивница по отдельным участкам тела или сплошная, отек гортани, припухлость конечностей, отек винки. Потеря сознания, анафилактический шок, редко. Все эти признаки встречаются при аллергии. Родители часто путают ее с обычной простудой. Начинают давать грудничку лекарства для снижения жара, но такие меры не помогают. Малыш продолжает болеть и его состояние ухудшается, необходимо обратиться к специалисту. Важно: если на теле появилась сыпь, значит, у ребенка аллергический кашель. Девочку слушает врач лечения. Вылечивать аллергию народными средствами нужно под наблюдением врача. Специалисты рекомендуют сочетать традиционные и нетрадиционные методы, чтобы ускорить процесс выздоровления. Терапия проходит в домашних условиях. Для детей до года назначают антигистаминные препараты в виде капель. Они удобны в использовании, малыш с удовольствием их принимает, так как имеет приятный вкус. Лечит кроху согласно инструкции на упаковке препарата. Снять аллергический кашель помогают народные методы: заваривают 1 час. Лист череды пьют по 100 мл несколько раз в день. Также ей можно полоскать полость горла и промывать нос при насморке.
Ромашка обладает успокаивающим действием. Ее очень любят дети, в отвар добавляют немного сахара, чтобы напиток был вкуснее. Пить его можно в неограниченном количестве. Душица хорошо помогает справиться с любыми симптомами аллергии. Ее готовят в виде чая и пьют. Настой есть нотки белой вряд ли понравится малышу, ча. Ложку можно смешать с любимым соком и дать выпить. Все травы можно соединить между собой и получить противоаллергический сбор. Заранее проводят кожную пробу на малыше, травяным отваром смачивают ватной диской и промазывают небольшой участок ручки грудничка. Если на утро не появилась припухлость и покраснение, то лекарство можно давать ребенку. Важно! До начала терапии травами желательно поговорить с врачом. Возможны осложнения. В некоторых случаях могут появляться осложнения. Это тяжелые стадии аллергии, которые способны привести к летальному исходу. Родители должны уметь распознать проблему, чтобы не случилось трагедии. Такие состояния встречаются редко, реагировать на них нужно незамедлительно. Чем быстрее окажут помощь крохи, тем меньше последствий это оставит на его организме. Встречается отек винки. У младенца начинают распухать конечности, в том числе гортань, лицо. Возникает отек дыхательных путей, ребенок может задохнуться. Требуется введение сильнодействующих лекарств. Анафилактический шок – это неадекватная реакция организма человека на попадание внутрь аллергена. Малыш теряет сознание, кожа становится холодной, пульс нитевидным, возможна рвота и спутанность сознания. Необходима реанимационная помощь. Следует незамедлительно вызвать скорую помощь. Если долго игнорировать симптомы аллергического кашля, это приведет к осложнениям, особенно если не был удален аллерген и он продолжает действовать на тело грудничка. Ребенок держится за рот, мнение Комаровского. Доктор Комаровский советует вылечить аллергический кашель при помощи антигистаминных капель. От них ребенок будет хотеть спать, но перестанет кашлять, также пропадут сопутствующие симптомы. Рекомендуется использовать профилактические мероприятия до исполнения ребенку 1 года. Каждый день организм малыша крепнет и становится сильнее. Чем ребенок старше, тем ниже количество у него аллергий. Использование народных средств должно проходить с осторожностью. Не все дети готовы принимать травяные отвары. До введения прикорма грудничкам разрешено давать внутрь только молоко и специальные лекарства. Разрешено использовать народные средства для приема ванноингаляций. Важно! Противоаллергические средства вызывают сонливость, не стоит из-за этого переживать, это нормально. Профилактика в домашних условиях. В основе профилактических мер против развития аллергического кашля лежит устранение контакта грудничка со всеми предположительно опасными аллергенами. Следующие действия помогут снизить риски: проветривают детскую комнату ежедневно, 2 раза в сутки, утром и вечером. Влажную уборку проводят 2 раза в неделю, обязательно протирают полки, все поверхности от пыли. Пользуются увлажнителями воздуха, они осаживают пыль на поверхности, что снижает риски попадания внутрь ребенка. При наличии домашних животных ограничивают их контакт с малышом. Если у крохи есть склонность к аллергиям, то рекомендуется давать ему антигистаминные капли на время весеннего цветения. Делают это только после консультации с доктором. Аллергический кашель у ребенка часто путают с обычной простудой. Симптомы обоих заболеваний между собой похожи. Для уточнения диагноза понадобится пройти несколько анализов. При наличии аллергии необходимо срочно прекратить контакт грудничка с аллергеном и начать лечение, чтобы не случилось осложнений. Видео